Пошел сильный дождь. Все зверушки попрятались кто куда. Бежал по лесу лось. Ой, какая непогода! Спрячься под старой березой. Буря повалила дерево. Тяжелый ствол крепко прижал к земле небесные рога лоси. И он оказался в ловушке. Ой-ой-ой, помогите, спасите. Ой, кто это? Куда ты? Такое тяжелое, даже не шелохнулось. Там жизнь почивать, кому здесь погибать. Ты же отсюда негодная. Я вам этого не прощу. Не прощу, не прощу, не прощу. Прилетела сорока в самую чащу леса, а там по дорожкам волки бегают, зубами щелкают. Бегайте тут, серые, и не знайте, что у вас богатая добыча. Какая добыча? Лося березы придавила, я вам покажу дорогу. На полянке возле упавшего дерева появляется зайчик. Привет, ёжик. Здравствуй, козлочек. А что вы тут делаете? Да вот, лошадь спасает. О, зайч, плохо мне. Дерево мне придавило. Давайте мы вам поможем. Раз, два, взяли. Раз, два. Дерево даже не дрогнуло. Бегут торопятся. Впереди сороковище, дорогу указывает. Эй, волки, куда путь держится? Не мешай нам, нас богатая добыча ждет. Добыча, я с вами. Устали, ёжки? Присели отдохнуть. На полянке показалась зайчиха. Вот ты негодник. Дома обед готов. Зайчат ожидать. Видишь, несчастье-то какое. Лось в беду попал. А, как теперь ему помочь? Горемычный. Тут плачь, не плачь, надо лося выручать. Ты лучше помоги нам. Раз, два. Пойдемте-ка ко мне домой, пироги есть.